проводится замена старого наружного освещения. Оно было смонтировано еще в 80-х годах. Изношена линия, изношены светильники, все ржавое было. Поэтому было принято решение заходить в эти дворы и восстанавливать наружное освещение. На сьогодні тут завершено роботи з влаштування нового бордюрного каменю, влаштовано новий асфальт на тротуарах, ведуться підготовчі роботи на дорозі та з дня на день будемо виконувати асфальтування проїзної частини. Жми колокольчик и подписывайся на канал Днепр Оперативный. Стань частью нашей команды. Присылай в Телеграм Днепра Оперативного новости, фото и видео резонансных происшествий. Будь в центре событий большого города.